Йоу, салют всем, с вами Мастхэт, и Дора дропнула кавер на песню «Пошлю его на» от Лолиты. Песня культовая, не побоюсь этого слова. И давайте слушать, что она сделала. Интересно же? Этот трек охуенный. Ну, типа, спустя 15 лет он звучит все равно прекрасно. Этот трек мой ровесник почти, а он, ну, он охуенный. Ну, бля, классный трек. И кавер мне нравится. Звучит тоже, бля, великолепно. Да, я знаю, гроза, если кром прыгнет, если небо уже дрожит. Не вернуться назад, все, что было и нет. Сердце давно молчит. Я люблю его или просто лгу. Но когда-нибудь я смогу. Пошлю его на небо со звездочкой. Конечно, все хуже может кончиться. Еще один мучительный день пройдет. И захочется, жить захочется. Пошлю его. Пошлю его на небо со звездочкой, конечно, все хуже может кончиться. Еще один мучительный день пройдет, и захочется, жить захочется. Пошлю его на небо со звездочкой, конечно, все хуже может кончиться. Еще один мучительный день пройдет, и захочется. Блин, меня это разъебало, но это десятка, мне понравилось. И исполнение, и сам трек, ну это, ну, кто поспорит, что это не культовый трек? Ну это легенда, это легендарный трек, великолепный. Он и звучит классно, и на исполнение он приятный. В общем, я ставлю 10. Напишите свое мнение в комментариях, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Заходите в описание, там есть ссылочки на мои соцсети. ВК добавляю всех друзья. Инстаграм, можете пролайкать фоточки или подписаться, мне будет очень приятно. И мой паблик, там мое творчество, скоро много новых треков, поэтому заходите, подписывайтесь на него. Ну а с вами был Мастхэт. Спасибо, что посмотрели, всем удачи и всем пока.